Чому жінки так довго збираються? Навіщо підводити вії, якщо хочеш вдягнути шолом? Навіщо довго обирати черевики, якщо перевзуєшся у кросівки? Навіщо призначати час? Наступний сюжет мала презентувати Тетяна Ожилевська. Хотіла розповісти про відмову Галь. І де вона? Сказала я тільки швидесенько заскочу. Жень! Заскочу за инструктором. Где вон его хакер? я маю распровидать и прогальмой, чего надо. Жень, ну мы вообще уже на треке да. и уже готовы показывать, что нужно делать, когда отказали тормоза. Так что стоп, все, хватит. Поехали. Одно дело, когда мы не можем остановить словесный поток. Другое дело, когда мы не можем остановить машину, потому что у нас отказали тормоза. Сереж, почему отказываю тормоза? Ну, основных вариантов несколько. Значит, первое – это завоздушивание системы, вот, либо э, перегрев тормозов. Повітряний корок у гальмівній системе может виникнути через нещільне з'єднання шлангів або пошкоджену магістраль. Також повітря може потрапити у гальмівну систему через занадто зношені гальмівні колодки, що змушують поршень супорта робити більший робочий хід, відкриваючи таким чином доступ повітрю у систему. Зробивши кілька інтенсивних натискань на педаль гальм, можна так би мовити, вигнати корок з системи у бачок розширення, відновивши роботу гальм. Якщо ми понімаємо, що прокачка педалі тормоза не допомагає. наступний шаг. Значит, в зависимости от ситуации у нас есть э, несколько вариантов. Мы можем применить торможение двигателем, вот, можем воспользоваться ручником. Что такое торможение двигателем, ты знаешь? Да? да, когда мы переходим на пониженную передачу. А насколько понижены Сначала торможение бампером, потом радиатором. Вот разгонись. Сильно не разгоняйся, ну, что, Если без тормозов, то не так просто а все. Вот так вот все. раз. То есть, видишь, это надо еще тренировать. А вот, типа мы на четвертой едем. Да, вторую уже сразу. Вторую, первую. И ручником. И вот Финальный аккорд. Финальный аккорд, чтобы у тебя была включена передача. Да? Если у нас есть ручник, то воспользоваться им нужно следующим образом. Нужно выжать кнопочку да. и попытаться останавливать машину, ни в коем случае не блокируя колеса. То есть по чуть-чуть. Да. Угу. Если ты забудешь выжать кнопку и дернешь резче, чем надо, и заблокируешь колеса случайно, то на скорости свыше 40 км в час у тебя может даже произойти вращение на 360 градусов. Давай сейчас мы попробуем. Угу. Давай я покажу. Давай. Сейчас я проверю работу ручника. Вот мы сейчас вот в тот коридорчик запаркуемся задним походом. Так, держимся хорошо, очень хорошо. Вот это было вращение на 360 градусов. Тут так воняет! Это ужас! Причем, это не потому, что я испугалась, а потому, что реально с резиной воняет. Возвращаемся к ручнику. Если машина с ножником, в принципе инструкция практически та же или нет? Просто мы да же, да, нужно очень аккуратно при, приложить такое усилие, чтобы ни в коем случае не заблокировать колеса. Следующий шаг какой? Что можно сделать дальше? Как можно по-другому остановить машину? Ну, если мы берем ситуации до экстремальных, да. ну, то иногда придется тормозить даже о какой-нибудь препятствии. Ни в коем случае не встречка, потому что сложение скоростей достаточно 60 км в час, да. чтобы да, человек прекратил свое существо. <звы> Это может быть какие-то кусты, там ни в коем случае, конечно, не крупное дерево потому что это будет мгновенная остановка. Вот. Это может быть какой-то высокий бордюр, об который можно притереться. А не перевернется машина, если на большой скорости машина может не, ну, сбереть... если ты просто тупо боком врежешься, конечно, перевернется. А как? как? Аккуратненько притереться это? и тереться прямо обровку. Сереж, и еще один такой вопрос. Вот, например, мы едем под горку, э, у нас отказали тормоза, мы останавливаем э, как умеем. Лучше поставить машину поперек дороги, mm -hmm. ну, аккуратненько где-то на обочине, да, съехать и повернуть поперек дороги, чтобы она не скатывалась ни задом, ни передом. Вот, да. Вот, и воткнуть какую-нибудь там да, заднюю передачу. Тішки. Спряталися. Я думаю, що хватит насілувати машину. Отже, коли відмовили гальма, спершу треба прокачати гальмівну систему. Якщо намарне, понижуємо передачі і смикаємо ручник. Коли вже на це немає часу, спрямовуйте машину просто на нерухомі об'єкти. Неприємно, але дієво. Рухаємося далі.